Постоянно надо следить за показаниями манометров. Обратите внимание, вот возможная небрежность поведения машиниста. Ручка крана переведена в первое положение. Если это своевременно не заметить, получится слишком большая перезарядка. В этом случае тормозная магистраль непосредственно соединена с питательной магистралью. Давление в ней и в запасных резервуарах будет равно давлению в главном резервуаре. Естественные утечки и расход воздуха при отключенном компрессоре вызовут падение давления в тормозной магистрали. Воздухораспределители приведут тормоза в действие. И вот вынужденная остановка. Давление в рабочих камерах воздухораспределителей остается большим поэтому отпуск тормозов – дело нелегкое. И перетормаживание здесь не поможет. Часть воздухораспределителей может оставаться в заторможенном состоянии. Без проверки нет полной гарантии отпуска. И вот приходится терять время осматривать состав. Зимой в сильный мороз это, конечно, особенно неприятно. А ведь нужно проверить тормоз каждого вагона и в случае необходимости отпустить его вручную. Если всего этого не проделать,